Мы делаем каждый турнир тематическим, он подвязан под какую-то тему. Это отдельная история, это отдельный фильм со своей сценографией, декорациями, костюмами, специализированным контентом, способом существования, обстоятельства, манерой повествования. То есть это полноценный фильм просто длиною не там полтора-два часа, а там иногда бывает месяц, иногда неделя, в который мы погружаем зрителя, и он живет, и запоминает потом не просто игры, а запоминает непосредственно лицо, атмосферу и весь турнир. Наше видение, чтобы киберспорт вышел на уровень мирового интертеймента, и в принципе уже это где-то так, ну, уже можно гордо сказать, что там даже турниры витлея соответствуют большим мировым шоу, и я уверен, что за этим будущее, потому что рост неимоверный. каждый год показывает киберспорт по аудитории, по ну, все указывает на то, что киберспорт это уже даже развлечение и не будущего, а он уже сейчас новая индустрия развлечений тут надо смотреть в зависимости от квалификации или нет. У нас есть турнирная платформа, и там исчисляется там, тысячами, сотнями тысяч, там, это одна история. Если мы говорим про турниры, которые офлайн и там тир-1 уровня, то это вот будет сейчас, э, со 2 по 13 июня, мейджор в Киеве, 18 команд со всего мира прилетают. Где-то поддерживают, где-то не поддерживают. В Азии это очень активно там развивается, создают там, школы киберспорта. В Америке есть учителя, которые преподают Майнкрафт по и люди отдают, преподают Фортнайт, как, как играть, как там строй. В принципе, ну и у нас происходят политики, мы открываем курсы в Институте физкультуры, да, открывают магистратуру. Все двигается. Мне кажется, что нельзя ничего форсировать, оно все должно быть органично. И вот как мы сейчас видим, оно, есть люди, которые горят этим, есть люди, которые это развивают, и органически получается растить инфраструктуру индустрии.